Приветствую вас, друзья, на нашем канале Авторемонт рулевых рейк. Сегодня у нас короткое видео Mercedes 166. Проблема банальная: стук рулевой рейки на неровной дороге. Сейчас будем разбирать и смотреть, что там такое. А вы пока подписывайтесь на наш канал, если до сих пор не сделали этого. Разбираем рейку и находим то положение руля, при котором рейка самая звонкая. Давайте слушать. Как удалось выяснить, данное музыкальное сопровождение не на всей поверхности вала, а только в определенном месте. Сейчас будем разбирать и смотреть, в каком конкретно. И спойлер, сделали все быстро, качественно и, как всегда, с гарантией. Ну а вам, как и всегда, совет, о котором не просили, мы рекомендуем. Если вдруг слышите, что в вашем управлении что-то зазвучало, не тяните, приезжайте к нам на бесплатную диагностику.